Ви дивитесь місцеві новини на телеканалі Жовта річка. В місті Жовті води продовжується обговорення нових тарифів жрео і не тільки дискусія вийшла за рамки нових тарифів. Люди хочуть активізуватись, дають конкретні пропозиції для того, щоб якість послуг була краще, і щоб ми жили з вами комфортніше. На останній сесії міськради, наприклад, депутати обговорювали, як активізувати народ, щоб він міг контролювати роботу ЖЕКів. Вже вкотре міський голова пропонує створити домові комітети. У нас 459 жилих домов. У нас вот спасибо, слава богу, хорошо мы сегодня награждали наших уличных комитетов, и они работают да действительно, но у нас не мая, значит, на единого, скажем так. Э, э, домового, комитета или домкома, там, или управляющего дома, как его можно назвать, нету. Вот для этого я, я и зачитывал, значит, пять кроков, как это треба сделать. То есть нужно, чтобы каждый жильцы дома определенного одного собрались между собой, собрали собрание, значит, сделали, это самое, значит, сделали активную группу, Скажем так, выбрали председателя, потом они приходят сюда в исполком, мы их регистрируем и дальше начинаем работать. И потом же эти люди будут следить за качеством выполнения работ ПЖРО и так далее и тому подобное. Но пока нет инициативы от самих граждан, но это очень тяжело, в качестве примера. У нас с вами есть два новых жилых дома, будено 26. Да. Первая башня там сдалась три года назад, и вторая башня сдалась год назад. Но почему-то жильцы не хотят створивать СББ, а дом совершенно новый. Да, я понимаю то, что, значит, я понимаю то, что, да, старый жилой фонд. Я понимаю, что государство в свое время, когда хотело 400 СББ сделать, спихнуть просто себя, это все на жителей э, города, скажем так, или на жителей этих домов, и нехай, как хотят, так и выкручивается. Да, дом нужно передавать, чтобы он был нормальный но на данном этапе не стоит скажем так загнать всех УСББ. на данном этапе стоит вопрос выбрать значит старшего дома чтобы можно было какой-то дело, контакт вести и можно было то что мы и разговаривали что заканчивается паспортизация каждого дома каждый дом будет иметь свои финансы там паспорт и так далее и подобное будет они сами определяться что быть ремонт подъезда или может быть ремонт от или может быть там ремонт крыши но кто-то должен этим процессом руководить в доме не мы должны там думать за каждый дом. Они видят эту проблему изнутри, они должны говорить. Вот за того сказать, я и прошу значит, создать, чтобы у нас в каждом доме был управдом или кто-то. И будет проще работать, и будет проще решаться вопросы. Все мы прекрасно понимаем, что ЖКХ не только наше, а во всем государстве надо, ну, так сказать, мягко говоря, реформировать. Да. Понятно, что Анатолий Алексеевич сказал, что нужно идти. Да, закону так. Но мы знаем состояние государства. Денег не будет на выполнение капитальных ремонтов. Это что значит, дальше нам никуда не двигаться? Неправильно, надо двигаться. Поэтому действительно есть программа. Почему нам сейчас, пусть, поскольку уличными комитетами занимается наш орган дел, почему при орган теле сейчас не, не создать группу из трех человек? Одного человека, пусть Алла Александровна Александровна выделит со своих штатов, один человек 40 тела, один человек ПЖРО пусть выделит. И чтобы они занялись первым этапом создания домовых комитетов. Это будет первый шаг для создания ОСПБ. И поручить этим трем человекам под руководством Владимира Владимировича. И чтобы они создавали домовые комитеты. Это будет первый шаг. А потом уже второй в создании ОСПБ. Я с вами в принципе согласен. Хотя закон гласит о том, что граждане сами должны создавать. Но так как граждане у нас пассивные и не хотят это делать, давайте рассмотрим этот вопрос. И давайте это самое. И давайте мы рассмотрим этот вопрос, создадим эту группу. Эта группа будет ходить, обзванивать жителей. Ну, то есть, я думаю, механизм наметится. Будет собирать э, собрания в каждом доме, определять активную группу в доме. Эта активная группа потом будет определять своего домкома. И таким образом мы, я думаю, достигнем определенного результата. Проблема в том, что Народ у нас не инициативен. И, э, и, вот сегодня утренняя ситуация. Два-три человека, ну пять может быть, петбург народ. Вот. Да, понятно. Сейчас мы живем в тяжелой ситуации. Всем понятно. Никому не легко. Но, скажем так, э, инициатива. Ну то есть какой был результат? Должен быть результат, да? То есть чего-то, к чему-то прийти. Вот. Поэтому вот, как первый этап, я думаю, для них было бы правильно создать, вот, о чем мы говорим, да? внутри дома инициативную группу, которая бы вот с нами разговаривала, мы находили какой-то мыш открыты к диалогу. Я пытался, я говорил, я пытался встречаться до вот этого всего, пытался, я хотел, дайте конкретно, что вы хотите, давайте придем, сядем и будем обсуждать. Ну що ж, люди вони є, люди їх комусь потрібно організовувати і краще, щоб це зробила влада. А ми сподіваємось що наша міська влада таки поставить конкретні строки організації домових комітетів і більше того допоможе правильно їх організувати. Тож чекаємо.